то использовать только стеклянную или керамическую посуду, потому что пластиковая посуда также может химически взаимодействовать с этим препаратом. Ну и самое последнее, что касается жидкой формы сандемона неорала, что открытый флакон нужно использовать в течение 2 месяцев в обязательном порядке. Дальше, опять-таки, препарат может утратить свою активность, поэтому тут как бы попытка сэкономить может только причинить вред, тоже это такое вот житейское как бы соображение, но достаточно важное. Ну и еще раз, касаясь побочных эффектов, надо еще раз отметить, что только врач на самом деле может четко сказать, вот какие-то нарушения вашего самочувствия, что это? Проявление какого-то нового заболевания, проявление осложнения, проявление отторжения пересаженной почки или проявление побочных эффектов. Поэтому, безусловно, при появлении каких-то неприятных симптомов, первое, что вы должны сделать, это проконсультироваться с наблюдающим врачом. Лично или хотя бы по телефону. И если мы вспомним, мы уже об этом упоминали, о сопутствующих заболеваниях, которые, к сожалению, могут случиться, то обязательно нужно иметь в виду, что многие лекарственные препараты влияют именно на концентрацию. Еще раз вот подчеркну, да, то есть вы принимаете ту же дозу, которую вы принимали, те же 200 или 250, или 150 или 300 миллиграмм. Но вы начали принимать какой-то другой препарат по какому-то другому поводу, и концентрация изменилась, а соответственно либо случилась нефротоксичность, либо случилось отторжение. В частности, ну здесь перечислены далеко не все, но главные, да, препараты есть, которые повышают концентрацию сандемона неорала в крови. Это противогрибковые препараты. Ну, те, кто давно живет с пересаженной почкой, может быть, даже могут вспомнить, как в начале 90-х годов, когда был очень большой дефицит сандемона неорала, врачи назначали дополнительные противогрибковые препараты не потому, что у пациента была грибковая инфекция, а для того, чтобы повысить его концентрацию и иметь возможность сэкономить лекарства и дать 2 больным вместо одного. Вот, наверное, тоже Олег Николаевич помнит, а из пациентов вряд ли кто-нибудь вспомнит эти печальные времена. Антибиотики, такие как эритромицин и доксициклин. Ну, гентамицин и амикоцин вообще пациенты с почечными проблемами должны понимать, что ну, за редчайшими исключениями этими препаратами пользоваться нельзя. И если врач в связи с лечением какого-то сопутствующего заболевания их назначает, то, безусловно, нельзя начинать их применять, не согласовав с нефрологом или трансплантологом. Ну, кроме того, еще антиаритмические препараты могут повысить концентрацию сандемона неорала и некоторые гипотензивные, а также, что немаловажно для женщин с пересаженной почкой, гормональные контрацептивы. Это не значит, что ими нельзя пользоваться, это просто означает, что, начиная принимать новые препараты, вы должны сообщить вашему нефрологу о том, что вы их принимаете, и в назначенное время обязательно проконтролировать показатели креатинина и концентрации циклоспорина в крови. То же самое касается препаратов, которые снижают концентрацию сандемона неорала. Это также некоторые антибактериальные препараты. И тут, вот говоря о бисептоле, нужно отметить сразу такой момент, как самолечение. Да? Очень многие пациенты, страдающие самыми разными заболеваниями, имеют такое обыкновение при возникновении каких-то простудных заболеваний сразу начинать самостоятельно принимать антибиотики или сульфаниламиды, ампицилины или бисептол. Ну, бесчисленное количество раз приходилось слышать. Вот у меня повысилась температура, я принял 2 таблетки ампицилина и 2 таблетки бисептола на всякий случай. Это неправильно. Во-первых, это небезопасно, по понятным причинам, а во-вторых, это бесполезно. Большая часть катаральных явлений – это вирусные инфекции, на которые не действуют ни антибиотики, ни сульфаниламиды. Тем более, что для пациентов, если пациент, так сказать, с собственными почками здоровыми принимает бисептол и ампицилин, у него нет аллергических реакций, то это пройдет для него безобидно и бесследно. Но если это пациент с пересаженной почкой, то даже несколько приемов бисептола могут изменить концентрацию сандемона неорала в крови и неблагоприятно сказаться на судьбе пересаженной почки. Поэтому обязательно нужно все такого рода препараты только по назначению врача и с ведома наблюдающего нефролога. Ну и заканчивая тему концентрации сандемона неорала,
простые правила, касающиеся забора крови для определения вот этой концентрации. Если стандартно вам определяется так называемая нулевая точка, да, C0, то есть концентрация до приема очередной порции, то, отправляясь на визит в центр, вы должны взять препарат с собой и принять его сразу же, после того, как медсестра осуществила у вас забор крови. Ну, в Москве, слава богу, это возможно, а так вообще надо иметь в виду, для тех, кто живет, скажем, в Подмосковье или более в удаленных регионах, что, в принципе, возможна транспортировка крови для определения концентрации препарата в том центре, где это выполняется. Ну и кроме того, надо отметить, что именно, вот мы с вами говорили, что сандимун миорал — это тот препарат, который наиболее предсказуемым образом всасывается и распределяется в организме, поэтому именно для этой фармакологической формы возможно и показано определение так называемой точки С2, то есть определение концентрации препарата через 2 часа после его приема, когда наступает пик его концентрации. Это позволяет более четко дозировать в определенных случаях препарат. Для других вариантов циклоспорина, для других фармакологических препаратов циклоспорина, таких как консупрен, там, панемун и многие-многие другие, это бессмысленно, потому что там вот эта вот кривая, такая вот классическая кривая, когда препарат поступает в организм, вот через 2 часа достигает пика своей концентрации и потом начинает постепенно выводиться из организма, его концентрация снижается. Вот такая классическая кривая, она только для сандимуна миорала имеет такой вид.